Круг широкий вижу я, стали все мои друзья. В Шушенском состоялся конкурс молодых педагогов «Свежий ветер». В таких уникальных учительских состязаниях приняли участие победители муниципальных конкурсов «Свежий ветер» Каратузского и Шушенского районов. Это молодые педагоги современной школы и молодые педагоги дошкольного образовательного учреждения. Наш конкурс он уникален тем, что он проводится впервые в нашем районе. Это результат работы как раз корпоративного сообщества инициативы молодых. Дело в том, что в Шушенском и Каратузском районе проходил муниципальный конкурс молодых педагогов «Свежий ветер» по одному положению. И вот здесь сегодня на Шушенской земле встречаются победители этих муниципальных конкурсов. Конкурс у нас проходил в двух номинациях – молодой педагог современной школы и молодой педагог дошкольного образовательного учреждения. И вот встреча наша очень волнительна, переживают все, и гости, и мы, естественно. Но надеемся, что конкурсанты сохранили вот свой спортивный настрой и сегодня именно покажут все свои, наверное, лучшие профессиональные качества, все свои компетенции. Мы желаем им удачи. Вопрос о том, каким должен быть современный учитель, всегда предполагает ответ, где в самом начале учительских качеств располагается творческая составляющая. Конкурс «Свежий ветер» по замыслу организаторов как раз и направлен на то, чтобы найти в работе с детьми то новое и неординарное, которое лежит в основе педагогической деятельности индивидуально у каждого учителя. Каждый участник встречи старается продемонстрировать свои лучшие качества. По условиям конкурсной программы учитель проводит свой урок или занятие с незнакомыми ему детьми. Поэтому здесь очень важно не только показать свои лучшие коммуникативные качества, организационную культуру, но и максимально раскрыть свое профессиональное умение и навыки. Опыт у меня совсем небольшой, всего лишь 1,5 года работы. При этом я параллельно учусь, получаю сейчас высшее образование воспитателя на 2-м курсе. Как вам работалось с нашими детками? Очень хорошо, дети послушные, все понимают, с полувзгляда, можно сказать. Очень дружественная атмосфера, веселые, позитивные. Мне было очень приятно работать. Жюри конкурса оценивает в первую очередь работу конкурсанта, уровень его профессиональной компетенции, демонстрацию творческого решения, а также эстетику и культуру общения с детьми. Работа каждого педагога по конкурсной программе достойна похвал. Все участники проявили себя на высокую оценку. И все же в конкурсе «Свежий ветер» победили сильнейшие. Это Алексей Шалимов, учитель начальных классов средней школы села Верхний Кужибар Каратузского района в номинации «Молодой педагог современной школы» и Елена Королева из Центра развития ребенка «Детский сад номер 5» в номинации «Молодой специалист дошкольного учреждения».